огромные глаза, как у нарядной куклы, раскрыты широко. Под стрелами ресниц доверчивы ясны и правильно округлы. Мерцают ободки младенческих зениц. На что она глядит? И чем необычайен и этот дом, и сад, и огород, где, наклонясь кустом, хлопочет их хозяин, и что-то режет там, и вяжет, и поет. Два тощих петуха дерутся на заборе, шершавый хмель ползет по столбу крыльца, а девочка глядит, и в этом чистом зоре отображен весь мир до самого конца. О, этот дивный мир поистине впервые очаровал ее, как чудо из чудес. И вглубь души ее живые вошли и этот дом, и сад, и лес, и много мини-дней, и боль сердечной смуты, и счастье к ней придет, но и жена, и мать. Она блаженный смысл короткой той минуты, вплоть до седых волос все будет вспоминать.